Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю вам мое старое стихотворение, созданное в 2011 году. Оно называется «Расплетала принцесса косу». Расплетала принцесса косу, год менял в суете времена. В одиноком и диком лесу ей казалось, была не одна. Заблудилась однажды она в одиноких деревьях и снах, а в листве песни пела весна, и плясали листочки в глазах. Пальцы тонкие перебирать стали пряди волшебных волос, зеленеть и олеть, расцветать стали ветви осин и берез. Без научных теорий и схем ворожила принцессы душа, и в родстве с диким лесом совсем создавала свой мир не спеша. За стволами в нем прятался свет, в ночь бездонной мечты уходя. Сердце слушало ритмы планет, счастье пряталось, словно дитя. Королевой не станет она, оставаясь в лесной тишине. Год меняет свои времена, волшебство оставляя во сне. Благодарю вас за внимание моему творчеству. Расплетала принцесса косу.